Здравствуйте, дорогие мои подписчики, дорогие мои гости канала. Давайте сегодня на руническом оракуле посмотрим. Обожаю просто руны. Хотя мне иногда говорили, что руны это все фигня. Просто надо уметь с ними работать. Давайте посмотрим сейчас, что у вас на пороге. Может быть, какой-то принц на белом коне. Что на пороге у вас? Остановка. Угу. То есть все время вам останавливали получение желаемого черной силы. Не было у вас ни конца, ни края. Были проблемы, предательства со стороны, скорее всего, друзей, мужчин. Ну, вообще просто света темного. Один темный свет в конце туннеля. Здесь, наконец-то, время открывается, дороги открываются. Здесь процесс уже пошел, открытие дорог. Смотрите, здесь либо мужчина, либо женщина. Да, здесь мужчина. Мужчина, который болеет из ваших, возможно, бывших угасших отношений, истинно останавливал все ваши процессы. Мужчина под сущностями выпивает, болезненный из-за угасших отношений, отсутствие сил. Угу. Возможно, это ваш бывший. Здесь на пороге карты хотят предупредить вас о том, что почему-то выйдет на связь с вами. Возможно. Это тот, кто блокировал вам, это в потоке я говорю, тот, кто блокировал вам все направления. Либо это мужчина, военный, может быть, или как-то, либо это женщина в мужских энергиях, может быть. Это кто, женщина? Угу. Высшие силы говорят, что ты целитель, ты знахарь, у тебя есть сила, это судьбоносная ситуация, тебя поток несет. Действуй, действуй. Действуй. Карты хотят сказать, что на пороге вам нужно действовать. Действовать. Вот, смотрите, есть женщина, которая увядающая, которая больная. Возможно, свекровь, возможно, женщина постарше. Да, у которой никакого роста нет в отношениях, ничего. Бесплодная, скорее всего, еще может быть. С разрушительной силой, с мощной разрушительной силой, которая пытается забрать ваше здоровье. Женщина либо из семьи вашей, либо живет с вами по соседству, которая ходит под мороками, которая обидчивая, да. Ну, смотрите, что на пороге у вас. Карты хотят сказать вам, что не... Как сказать-то? Сейчас я сформулирую правильно, чтобы вы поняли. В общем, как сказать, действуй, продолжай, останавливай женщину. Это, возможно, соседка, родственница, по роду мужа, свекровь, теща, там у кого как проиграется. Вы все разные под себя подделываете, как вам удобно. Здесь говорится о том, что, смотрите, она делает все это время мороки, забирает вам энергию, забирает у вас разрушительной своей силы, забирает вашу силу. Да, то есть говорится, что женщина в депрессии, в обидах сидит из-за какого-то мужчины. Возможно, это соперница может быть ваша. Вот она вам делает гадости, да. Хочет забрать вашего партнера обратно себе, но как бы типа приворожить, либо что-либо помоги сделать. Возможно, наносит к вам подклады, возможно, тут либо соседка, может быть, либо она завидует вашему семейственному счастью. Вот, и делает вам препятствия в пути. Но они у вас не получаются. И карты хотят сказать, сиди, смотрите, говорят, действуй. Действуй, зачищай ее из своей семьи, либо иначе все будет плохо. Тут карты хотят предупредить, что на пороге у вас важное решение, что-то нужно будет сделать, какой-то шаг, чтобы вы обязательно, чтобы наконец-то берите клинок, зачищайте эту соперницу. Я надеюсь, наверное, вы догадываетесь, но, скорее всего, это женщина из семьи. Либо живет с вами по соседству, либо увядающая, то есть женщина взрослая уже, с которой нет никакого роста. Она разрушительная сила, мощная для вас. Она делает вам мороки, обиды, вам делает рассорки, что угодно. Она просто больна на всю башку. Говорят, что немедли, зачищай ее, действуй, или иначе она тебя погубит. Вот что у вас на пороге нужно сделать срочно. Это срочно. Карты прям 2 раза сказали. И смотрите, здесь как говорят.
И это все помогают те высшие силы. Карта Альгиз, это карта оленя. Она говорит о том, что зачищаешь ее из своей жизни, иначе будет все плохо. Ну вот как-то так, и никак иначе. И, кстати, между прочим, еще карта говорит о том, что вы под защитой высших сил, вам ничего не будет. Убираю ее из своей жизни. Вот такой был расклад. Записывайтесь на... У меня в шапке профиля есть YouTube мой, можете туда на YouTube мне писать. Можете писать мне исключительно только WhatsApp. На мой номер телефона в шапке профиля я лечу чистками и всем остальным. То есть ко мне обращаются не только за раскладами, за диагностикой, я также лечу на расстоянии. То есть можете приходить ко мне, я вам очень много интересного. А расклады, по факту, что мне нравится делать расклады, предупреждать своих любимых девочек, клиентов своих и посетителей. Пусть у моих, так скажем, гостей канала будет все замечательно.